Четвертый раз в Якутске прошел фестиваль русской песни. Его проводят каждые 2 года, начиная с 2011-го. В этот раз он собрал более 150 человек из Якутска, пригородов Амгинского, Мегина, Кангаласского и Хангаласского районов. На фестивале приняли участие как хоры, так и солисты. Участники выступали с 2 русскими песнями в традиционном распеве или с музыкальным сопровождением. Чувствуется рост самого исполнительского мастерства. Ну, даже в выборе репертуара, костюмов. Ну, мы надеемся, что наш фестиваль с каждым разом он будет набирать свои обороты. И любители русской песни, они, ну, как бы могут показать здесь свои таланты, свою любовь к русской песне.